Всем привет! Сегодня покажу вам, как я ремонтирую вентиляторы на видеокартах. Вот количество такое вентиляторов. И хочу сказать, что это более тяжелый случай, чем просто взять его, разобрать, смазать и собрать. Вот здесь отламывается вот так вот эта направляющая ось. Когда мы снимаем вентилятор, так ось остается еще, бывает, внутри подшипника. Так, и так по порядку. Что в этом случае делать? Это, наверное, самый тяжелый случай, который может быть. Не просто его смазать, разобрать, а придется действовать по-другому. Берем, значит, плоскогубцы. Так получается, и выдергиваем эту ось, оставшуюся в видеокарте. Вот сколько у меня этих осек. Ну, и что теперь с ней делать? Вот если она при снятии вентилятора, или она оторвалась, осталась там, или уже вентилятор уже так заклинил там, и он уже от времени разболтался, и просто вот если его поставить, он бывает вот так вот даже работает и без этой оси. Значит, пробовал я клеить вот таким клеем, намазываешь здесь, капаешь сюда немного в центр, но этот способ мне не сильно понравился, поэтому решил другим способом. Нагреть ну, они вообще как на заводе, наверное, туда заплавлены, нагреты и заплавлены туда. И поэтому я, наверное, таким способом тоже вот здесь на вот этих видеокартах, вот это, по-моему, один. Еще где-то я чинил таким способом. Ну, пока держится. Ну, клеем мне не совсем не нравится. Сейчас покажу, как делаю это. Включаем печку, разогреваем эту ось. Вот она уже видно, что краснеть даже начинает понемногу. И сейчас туда заплавляем обратно вентилятор.
Вот так получилось ее туда вплавить. Все, она довольно крепко держится теперь. Идем ставить обратно. Выключаем печку. Так, будем сюда вставлять. Ну, предварительно еще рекомендуется вот смазка, но здесь не силиконовая смазка, здесь я моторное масло пополам с спиритом. Самая нормальная, проверенная уже вещь. Сейчас мы его смажем. Вот этого достаточно. Теперь идем сюда ставить. Там вот здесь вот в этом штуке там еще такая пластиковая шайбочка. Она оськи вот здесь вот выемка такая. То есть когда оську впаиваем, выемкой наружу. А вот здесь этим впаиваем вентилятор. То есть она туда должна защелкнуться. Все отщелкнулось. Сейчас она начнет крутиться. Вот так, таким макаром ремонтируем остальные вентиляторы. Вот тут видно некоторые вот даже потемнели. Вот так. Так, наверное, вот здесь вот, где я посымал охлаждение. Сейчас, наверное, его вот так вот восстановлю и буду ставить обратно. Так, всем спасибо. Если что, какие-то вопросы, пожелания, пишите. Всем пока.